Скрип единственных шагов морозного дня. Летит первый снег, как всегда неожиданно и тихо. Редкие, робкие снежинки устраивают перегонки. Опускаются на землю не торопясь, как бы на осень оглядываясь. Загадываю, как падающим звездочкам, свои потаенные желания. Тороплюсь, как оказалось, их и немало, шепчу прямо. Прошу, не противоречу природе. Во всем должна быть поэтическая справедливость, судьбе на милость. В воздухе запахло зимой. Даже войдя в квартиру, слышу его аромат нежный, дивный. Родная природа крепче нас помнит времена года. Каждое дерево хранит прикосновение прадедовских рук. Скоро метель укроет периной, сном своим неукротимым. Люблю, задрав голову, зажмурившись, принимать снежинки на лицо, их удивительное зимнее тепло. Чувствую, я теперь не сама по себе отрезанный край, природа со мною рядом, мой земной рай. Каждая мечтаем услышать скрип единственных шагов морозного дня, того, кому нужна, для кого б не чужая была. Да, не поздно быть несчастливой. Да, не поздно быть несчастливой. Хоть в конце жизни, но хочу счастливой стать. Жила, не меряя силы, не надеялась на жизненную гладь. Все оказалось неправильным. Была скромной, а надо было быть смелой. А может, где и наглой до беспредела. Соблюдала ему верность, а расплатился каждый прожитый день молоком за вредность. Жила собакой битой морально и физически, а надо было отбиваться как током электрическим. Все оказалось неправильным. Ведь рождена для тепла и ласки, а не вымаливать любви чужой остатки, не собирать ее слезы и крови на чужом пороге. Как оказалось, получила от жизни больше мук, чем радости, больше горя, чем сладости, больше испытаний выпало на долю и лишений, чем благоприятных жизненных решений. Только благодаря душевной силе ноги по жизни носят и носили.